Будем сейчас создавать именно модель огня. Для этого создаем мы куб, передвигаем его повыше, конвертируем в примитив, берем полигоны и начинаем отделять эти полигоны. Нажимаем отделить и правой кнопкой мыши отделить. Это тоже отделить. Это нам вверх нам не нужен. Это тоже отделить, ребята. И это тоже отделить. Еще посмотрим, что у нас выйдет. Так, где у нас куб со всеми полигонами? Вот он. Вот. Удаляем. Так, у нас тут не все полигоны выделились. Сейчас мы передвинем. Для этого мы переходим в моделирование. Квантование 6.25. Сразу же ставим, ребят. Еще раз копируем. И вот у нас отлично все вышло. А теперь мы начинаем сближать их друг к другу. А именно вот так. Начинаем где-то на 3 сегмента вперед. Вот так. Раз, два, три. Вот. И тут тоже. Раз, два, три. И тут тоже. Раз, два. Этот куб откуда-то взялся. Ну, вообще, я не знаю. Ну вот. Думаю, еще нужно вот на 2 сегмента перетащить. Еще раз, раз. И тут. Раз, раз. И тут. Вот у нас моделька огня готова. Можно, конечно, сделать так, чтобы под наклоном это все было, но мне привычнее вот так делать. Потом мы объединяем объекты плюс удалить. Все, у нас теперь единый объект. Все, у нас только центр совсем не там. Но это не важно. Чем мы будем делать текстуру огня? Не для этого мы дважды нажимаем все тут. Появляется материал. Выбираем текстуры, поверхности, огонь. Ставим тут делать плоскость, чтобы мы видели, как у нас огонь. И тут мы ставим такой эффект, как пиксель. Пока что, ну вот мы заходим вот сюда и начинаем его уже делать. Повороты по U и V ставим 16, чтобы у нас пиксель был более таким реалистичным. Ну, как в майне. Если опять же дважды нажимаем сюда, и тут частота U оставляем на 1, частота V наставляем на 52, 0.52, и частота T ставим 6.57, а турбулентность ставим 1.19. Так. И вот, как-то у нас так выходит, вполне нормально. Можно тут еще подкорректировать цвета, все это дело. Но это уже на ваш вкус и выбор. Ну вот, давайте немножко подкорректируем. Вот. Отлично. Вот у нас пиксельный огонь вышел. Теперь мы придадим ему альфа. Для этого мы тоже делаем поверхность огонь. Эффекты пиксель. И тут тоже самое делаем. Разбивка на 16. Повороты U и V. Опять же дважды нажимаем. Частота V ставим на 0.52. Частота T ставим 6.57. И турбулентность тоже 1.19. Все, полностью у нас альфа подошло к тому огню, что у нас тут. И теперь мы придадим накал. Тут интенсивность внутри оставим такой, а тут мы можем увеличить это, а тут мы можем уменьшить, так как нам накал снаружи не особо-то и нужен. Ну вот так сделали, так у нас отражается понемногу. Ставим радиус 15 где-нибудь и в принципе нажимаем сюда и анимировать. И вот что у нас выходит. Вполне выходит обалденный огонь. Ставим его вот сюда. А теперь, ребята, чтобы было более интереснее наблюдать за этим, мы нажимаем анимировать просмотр. И нажимаем на это. И вот начинает гореть. Не обращайте внимания на вот эту верхнюю вещугу, потому что если будет вот так. Ну вот накал у нас вполне хороший. А это не видно. Вот это. Так что особо не переживайте. Ну вот, я вам объяснил, как делать огонь. Теперь мы сделаем ему тоже динамику. Ну вот, мы активировали.
Сделаем ниже вот так. И нажимаем. Вот так перетаскиваем вот сюда. И вот потихоньку огонь у нас покачивается. Покачивается. Ну да, тут покачивается потихоньку, вот заметьте. И можно также тут увеличить разброс, куда будет. Высота 7. И тут тоже 17 поставим. Ну вот. Скорость анимации я пока что не знаю, как сделать, да, чтобы была меньше. Но огонь вполне хороший.